Доброй ночи, события дня на БТБ. В освобожденном от террористов Славянске налажено электроснабжение. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко, который прибыл в город с рабочей поездкой. Глава государства встретился и пообщался с местным населением и заверил в том, что власть сделает все возможное для скорейшего восстановления нормальной жизни. В частности, местным властям поставлена задача как можно быстрее восстановить жилой фонд, чтобы люди имели возможность вернуться в свои дома. Также президент вручил награды военным, отличившимся в ходе антитеррористической операции. Петр Порошенко также заявил, что кто готов к переговорам о дальнейшей судьбе Донбасса со всеми, кто реально представляет население региона. Металлургами, шахтерами, с людьми, которые представляют наибольшую силу, но были зажаты силой оружия. И выразил надежду в ближайшее время посетить Донецк и Луганск. Следующий раунд переговоров по деэскалации конфликта на востоке страны, возможно, пройдет в Святогорске Донецкой области. Это предложение президента Украины Петра Порошенко. Озвучил его мэр Донецка Александр Лукьянченко на пресс-конференции по итогам вчерашней встречи с главой государства. Лукьянченко считает, что все вопросы касательно кризиса на Донбассе необходимо решать исключительно путем переговоров на самом высоком уровне между Украиной, Россией и АБСЕ. Украинские военные вытесняют террористов с востока Украины, об этом отчитываются в СНБО. Вместе с тем боевики продолжают обстреливать блокпосты сил АТО, минировать стратегические объекты и взрывать мосты. Последняя информация с востока Украины в нашем дайджесте. За время проведения силовой операции территория подконтрольная боевикам уменьшилась вдвое. Силы АТО продолжают зачищать Донецкую и Луганскую области от вооруженных бандформирований. В то же время за последние сутки боевики 12 раз обстреливали посты и подразделения вооруженных сил Украины недалеко от населенных пунктов Счастье, Краснополье, Металлист, Терновая, Станица Луганская, Георгиевка и Должанский. Во время обстрела боевиками Луганска снаряд разорвался рядом с маршруткой, в которой были пассажиры. В результате два человека погибли, еще восемь получили ранения, сообщил руководитель информационного центра Совета нацбезопасности и обороны Андрей Лысенко. При этом он подчеркнул, что украинские военные не стреляют по населенным пунктам. Огонь открыли со стороны боевиков. Зранку Луганск Украинские не обстреливали. С утра Луганск украинские военнослужащие не обстреливали. И вообще команды, чтобы обстреливать город, не было. Это касается как авиации, так и артиллерии. Поэтому нам очень просто вычислить, кто это сделал. кто это сделал. В Артемовске террористы открыли огонь из гранатометов по месту дислокации подразделений батальона «Донбасс». По словам командира батальона Семена Семенченко, ранен один из бойцов. Также ночью в городе было обстреляно здание горсовета, на втором этаже которого произошел взрыв, в результате возник небольшой пожар. По предварительным данным, нападение совершила диверсионно-разведывательная группа ДНР. Террористы также обстреляли пункт пропуска Югановка в Луганской области. Огонь открыли с расстояния двух километров. Нападение было отбито, сообщает Госпогранслужбе Украины. Впрочем, девять военнослужащих получили осколочные ранения. Также минувшей ночью российские наемники обстреляли пограничные подразделения в районе населенного пункта Дякова и пункта пропуска Должанский. Пострадавших со стороны украинских военных нет. Диверсанты также взорвали железнодорожные переезды между станциями Новобахмутовка и Очеретина, а также на перегоне Ясиноватая-Скотоватая. Кроме того, террористы повредили мост на трассе Красный Лиман к Артемовск-Горловка. Между тем, президент Украины Петр Порошенко утвердил план освобождения Донбасса. Об этом сообщили в Совете нацбезопасности и обороны. В частности, разработана стратегия освобождения Донецка и Луганска. Впрочем, его детали держат в секрете. Есть план, который утвердил президент Украины. По нему будет осуществляться операция по освобождению этих городов. Детали этого плана не разглашаются. Наталья Пругар, Александр Грыбань, БТБ. В Авдеевке Донецкой области террористы обстреляли автобус, в результате чего погибла женщина. По сообщению ГУМВД области, огонь открыли неизвестные, двигавшиеся в автомобиле во встречном направлении. Один военный погиб в результате нападения террористов на батальон «Айдар» в городе Счастье. Об этом сообщили в отделе по связям с общественностью главного управления МВД Украины в Луганской области. Под видом украинских военных боевики проникли в расположение батальона, сказав, что привезли сепаратиста, после чего открыли огонь по военнослужащим. Боевики самопровозглашенной Донецкой Народной Республики признали, что получают военную технику и оружие в России. Во время пресс-конференции российского политолога и советника Кремля Сергея Кургиняна, лидеры сепаратистов и среди них самопровозглашенный губернатор Павел Губарев возмущались, что Россия недостаточно помогает им с техникой. Якобы оружие, которое поступает из России, морально и физически устарело, его недостаточно. Далее без комментариев. Скажите, пожалуйста, Россия вам не оказывает помощь. Вот смотрите. они. Вот еще. Где смотрите. второй автомат? Это ржавый. Вот. Да, нет, нет, я не еще сейчас принесу двуслов. в Не скажите, да, глядя в лицо. Россия оказывает помощь лицо? или нет? Мы его показываем, да мы показываем, да мы показываем. или нет? Мне не надо показывать автомат. Да. Нет. Вы клевещите. Нет. Вы клевещете. Нет. В какой форме? Россия оказывает вам военно-техническую помощь. подождите, подождите. Это танки с ржавого завода в Россия не оказала вам, не поставила нет. вам ни одного автомата, Россия да не, не поставила пире. ни одного пулемета, нет. Россия не поставила вам ничего. Вы нагло лжете в интересах стрелкова, который хочет скомпрометировать Россию. Вы нагло жёте. я видел? В России? Сказать, где? В самых подожди? разных точках, которые я, естественно, из соображений того, что здесь есть камеры, не буду называть. А это что за техника? Это техника, это современная бронетехника, вполне. То есть, это современное, но, но на оружие. Госавиаслужба расширила территорию воздушного пространства над зоной антитеррористической операции, на которой запрещены полеты. Ограничения не касаются самолетов, которые летят транзитом на высоте более 8850 метров. Вместе с тем аэропорты в Донецке и Луганске продолжают контролировать вооруженные силы Украины. Семьи украинских правоохранителей, погибших в антитеррористической операции, будут пользоваться рядом льгот. Соответствующий закон подписал президент Украины Петр Порошенко. Таким образом, родственники погибших участников АТО смогут получать бесплатно лекарства, путевки в санатории, скидки на оплату жилищно-коммунальных услуг. Кроме того, президент утвердил изменения в закон о социальной и правовой защите военнослужащих и членов их семей, согласно которым дети военнослужащих получат некоторые преимущества при поступлении в высшие учебные заведения военного профиля. И сегодня же президент подписал закон об усилении уголовной ответственности за финансирование сепаратизма. Отныне за подобные действия, совершенные с целью изменения государственных границ Украины, предусмотрено лишение свободы на срок от 3 до 5 лет с лишением права заниматься определенной деятельностью и конфискацией имущества. А за финансирование действий, связанных с насильственным изменением или свержением конституционной власти, наказание составит до 7 лет тюрьмы с теми же ограничениями деятельности и конфискацией. Небезразличные украинцы продолжают отсылать гуманитарную помощь для военных в зону. А то к концу недели такой груз с предметами первой необходимости отправят на блокпосты Донецкой и Луганской областей. На сей раз деньги собирали столичные педагоги. Предметы гигиены, спальники и палатки – все это в ближайшие дни получат украинские военные в зоне АТО. Киевские педагоги для этого собрали 150 тысяч гривен. Гарантировать доставку груза будет уполномоченный Верховной Рады по правам человека Валерия Лутковская, а непосредственно транспортировать посылки – активисты Автомайдана. За почти два с половиной месяца они отвезли в зону боевых действий гуманитарной помощи на несколько миллионов гривен. Это бронежилеты, это тепловизоры, это прицелы, это коллиматоры, это каски, там, это хорошая нормальная обувь, это прорезиненные палатки, это спальники, ну, средства личной гигиены, одежда, это то, что сладенького наши солдаты тоже любят. Помогают сейчас и тем, кто покинул зону АТО или Крым. Не все вынужденные переселенцы могут найти работу. Более того, из-за отсутствия трудовой книжки люди даже не могут подать документы в центр занятости и оформить пособие по безработице. Есть проблемы и с регистрацией, или перерегистрацией бизнеса. Все эти вопросы должен решить закон о вынужденных мигрантах. Он уже принят в парламенте и ожидает подписи президента. Согласно документу, переселенцам будут выдавать справку о временном месте проживания. А вот с получением соцвыплат все намного проще. Если человек, например, получал пенсию на территории Луганской области, а сейчас находится на территории Львовской области, ему нужно лишь написать заявление в органы пенсионного фонда. Если человек получал выплаты на ребенка на территории Донецкой области, а сейчас оказался в Киеве, ему нужно только написать заявление в управление социальной защиты. Сегодня для вынужденных мигрантов из Крыма и зоны АТО открылся специальный сайт. Людям предлагают найти жилье и работу в других областях. Также с помощью ресурса можно узнать, есть ли неподалеку садик и школа, а также решить другие проблемы, позвонив по телефону горячей линии. Анна Каменева, Александр Котельников, БТБ. Инфляция в Украине замедляется. Об этом сообщила председатель Национального банка Украины Валерия Гонтарева. В июне инфляция составила 1% против майского показателя 3,8%. За первое полугодие 2014 года инфляция составила 11,6%. Основными факторами стали подорожание продуктов питания на 0,7% и повышение тарифов на электроэнергию на 11,3%. По словам Валерии Гонтарева, эффект курсовой коррекции уже почти исчерпан, поэтому во втором полугодии Годе, по прогнозам НБУ, тренд на замедление инфляции продолжится. Этому поспособствует и ожидаемый рекордный урожай зерновых, подчеркнула Валерия Гонтарева. Еще более оптимистичные прогнозы Нацбанк делает на следующий 2015 год. Мы уважаемые. Мы считаем, инфляция во втором полугодии замедлится, потому что большинство инфляционных факторов уже сработали. По нашим оценкам, инфляция во втором полугодии составит 5 процентов, а в годовом измерении около 17 процентов, а в следующем году мы ожидаем, что инфляция вернется в плоскость однозначных чисел. Глава администрации президента Борис Ложкин обратился к председателю Национального банка Украины Валерии Гонтаревой с просьбой создать рабочую группу для решения проблем вкладчиков проблемных банков. Туда должны войти руководители НБУ, фонда гарантирования вкладов физических лиц, а также делегаты инициативных групп вкладчиков проблемных банков. В частности, рабочая группа должна подготовить согласованные предложения для решения проблем клиентов банка «Форум». Как известно, вкладчики форума обратились к главе государства с просьбой остановить его ликвидацию, найти более эффективные и менее затратные затратные пути выведения банка с рынка. В частности, путем передачи его активов и пассивов другому финансовому учреждению. Президент Украины уделяет значительное внимание проблеме обеспечения прав вкладчиков, говорится в обращении Бориса Ложкина. Государственные программы доступного жилья временно приостановлены. По словам главы фонда содействия молодежному кредитованию Леонида Рысухина, в связи с непростой экономической ситуацией в стране, в госбюджете не предусмотрены средства для реализации новых проектов. Когда госпрограмма возобновятся и как выполняются существующие договора? Далее в сюжете. В связи с непростым экономическим положением в стране, Государственный фонд содействия молодежному жилищному строительству был вынужден временно приостановить процедуру заключения новых договоров по всем программам фонда. Возобновить их планирует, когда улучшится ситуация в экономике. В то же время правительство решает вопрос погашения задолженности за прошлый год по всем льготным программам кредитования жилья. За Непосредственно при поддержке вице-премьер-министра Гройсмана выделены 25 миллионов гривен для погашения задолженности за прошлый год по программе льготного кредитования. Решается вопрос по государственной программе 30 на 70. Частично уже выделено 10 с половиной миллионов гривен. А также принято решение о помощи пострадавшим в результате неплатежеспособности банков. Глава фонда содействия молодежному жилищному строительству рассказывает, за 22 года существования учреждения жильем обзавелись 94 тысячи семей по всей Украине. А за последние 4 года количество желающих получить льготные квадратные метры увеличилось в 15 раз и достигло триста девяносто семей. На сайте на сайте каждый кандидат-заемщик может свободно онлайн увидеть информацию о своем месте в рейтинговом списке кандидатов на получение кредита. Отбор объектов, принимающих участие в программах фонда, в последнее время также осуществляется публично, межведомственная комиссия региона, и также размещается на сайте фонда. К сожалению, не все государственные программы реализуются вовремя. Инвесторы жилищного комплекса Приозерный говорят: в 2010 году их дом начал свое участие в президентской программе Доступное жилье. И им обещали, что через год они смогут заехать в желанные квартиры. На данный момент в строительство уже вложено около 200 миллионов гривен, но дом готов только на 80 процентов. Сейчас потенциальные жильцы просят помощи у новой власти, чтобы дом все-таки достроили. Фактически строительно-монтажные работы, они носят эпизодический характер. Той целью, чтобы просто показать, что якобы застройщик хороший и все, он что-то пытается сделать. С октября месяца 2012 года стройка вообще не ведется. Проблемным домом занимается непосредственно Министерство регионального развития. Уже даже создана рабочая группа, которая отвечает за выполнение этой программы. Застройщик, в свою очередь, обещает, что через 4 месяца, как только появится инвестор, дом будет сдан в эксплуатацию. Елена Деркач, Олег Павлюченко, БТБ. Спасибо за внимание. До встречи в 23.00.